Здравствуйте, меня зовут Храпов Александр. Я обучающийся Стахановского колледжа имени Петрова, основателя и идеолога Стахановского движения. Как человек, выбравший свою будущую рабочую профессию, хочу отметить, что сегодня Луганская Народная Республика как никогда нуждается в рабочих, таких как автомеханик, строитель и водитель. Именно поэтому важно подчеркивать эти перспективные направления в республике. С этой целью я выдвигаю свою кандидатуру на должность депутата молодежного парламента Луганской Народной Республики. Рабочие, специалисты и мастера. Этими словами объединены все люди, на чьих плечах стоит экономическое благосостояние республики и всего мира. Поездки на автомобилях, постройки домов, разработка новых залежей ресурсов, производство товаров. Все эти важные элементы существования человеческого общества невозможны без рабочих. Рабочих обучают в учреждениях среднего профессионального образования, училищах, техникумах, колледжах. Я, как молодой человек, который не понаслышке знаком с обучением в этой среде, готов работать в направлении пиара рабочих специальностей среди современного молодого поколения. Для этого необходимо подчеркивать престижность и востребовательность рабочих специальностей путем работы с рекламой в социальных сетях и учебных учреждениях, просвещать молодежь о специфике работы и учебы, поднимать вопрос о приоритете рабочих профессий на республиканском уровне, работать над улучшением взаимодействий учреждений СПО с министерствами ЛНР. Подводя итог, скажу, что можно бесконечно и долго рассуждать о высоких духовных, моральных и человеческих материях, которые должны воспитываться, безусловно. Однако сегодняшний день требует конкретных предложений и четкого плана действий, направленных на развитие состоятельности республики, экономической, индустриальной, социальной. С этой целью я иду в молодежный парламент.